В Одессу приехали мэры из разных городов Украины. В нашем городе стартовал 13-й украинский муниципальный форум. На нем обсуждают развитие местного самоуправления, усовершенствование законодательной базы, обеспечение жизнедеятельности территориальных громад и результаты децентрализации. На его открытии выступили мэр Киева Виталий Кличко и вице-премьер-министр Украины Геннадий Зубко. Подробности далее в сюжете. 13-й украинский муниципальный форум открыл Виталий Кличко. Мэр Киева начал мероприятие с обсуждения трагедии в детском лагере «Виктория». Расследование всех обставин має бути відкритим, и все повинні без виключення повинні понести покарання. Щоб далі було розуміння всім без виключення за результати і наслідки своєї роботи доведеться відповідати. Щоб у нас ні в якому разі в майбутньому не сталося таких трагедій. Прошу шанувати пам'ять загиблих дітей хвилиною мовчання. По словам Виталия Кличко, в Украине растет количество объединений территориальных громад. Так, в нашей стране их количество достигает 600. Это около трети от прогнозов экспертов. Правда, есть одно «но». Досі не реалізовано положення концепції реформи щодо передачі об'єднаним територіальним громадам розпорядження земель державної власності в адміністративних межах таких громад за межами населених пунктів. По словам Виталия Кличко, есть вопросы к финансовому обеспечению органов местного самоуправления. На сегодня дефицит коштів місцевих бюджетів на оплату субвенцій становить, повинку увагу, 8 мільярдів. Мы сподіваємось, что держава до конца года розрахується с нами в полном обсязі. Это життєво важливо. И мы все с вами на порозі нового опалювального сезона. Органи місцевого самоврядування так и не отримали закладених теж в бюджеті на цей рік 5 мільярдів гривень компенсації. По словам Геннадия Зубко, в Украине есть 37 категорий граждан, получающих льготы. Но на сегодня передать функции выплаты льгот на местный уровень невозможно. Вице-премьер-министр Украины добавил, что на следующий год громада ждет множество инноваций, например, введение дорожного фонда. Очень важно, это запровадження дорожного фонда. 35% дорожного фонда – это питание страхования на місцевий бюджет. Місцеві бюджети стосовно місцевих доріг і доріг комунальної власності. 13-й украинский муниципальный форум продлится 2 дня. Мэры разных городов Украины будут обсуждать вопросы децентрализации, здравоохранения и образования. Кристина Немченко, Алексей Филиппов, 7 канал.